Пошла кормить енотика, порезала ему яблочки, морковочку, гречку с мясом сделала и малинку. Начнем с малинки. На. На-ка. На. Не хочет он малинку, хочет сразу мясо. Все, поставила ей гречку, сейчас уберемся тут, а то она немного намусорила тут. Кушает, сидит. Мяско копает. Ой. Вкусненько? Енотик. Постелила ей соломки. По-моему, ей понравилось. Положила фруктиков. Енотик доволен. Осталось водички налить.